поставили. Фридик. Так, а можно это подергать? Ой-ой-ой. Подожди, как раньше. Не, ну может отдается? Ну да, жестко стучит. Ладно, посмотрим. Так, поставили, раскидываем хондочку. Сейчас скинем рейку, посмотрим, выжила ли она. Потому что звуки издает рейка такие хорошие, стук вообще жесткий. Так, комплект человек приобрел. Единственное, в нем нету вот этой пружинки, которая усиливает. Усиленная. Ну, посмотрим, соберем, посмотрим, как она себя будет вести. Так, раскидали речку. Вот в таком состоянии она. Сейчас посмотрим, что там можно сделать. Машинку перебрали. Сейчас, короче, запустим. Не, нормально. А, запусти, короче. А из стороны в сторону, тук-тук-тук. Все нормально, ничего не бракает. Всё. Отлично. Так, короче, у нас проверяет машинку. Все, тестим. Не, нормально. Нормально? Да. Ну, все, отлично. Ну да, до этого он капец стучал. Отлично. Ну и руль мягенький, да? Угу. Все, отлично.